можно, да. Не, чё вам замолчал? Успокойся, дрянь. Крипа у... Тебе бомжи в метро подмигивают, дрянь, еба. Успокойся. Интересно. Подожди, вообще я могу сделать ему вообще вумен момент или нет? Что, ему? Сиську своей мамы По-моему. посасываешь, мы пытаемся выиграть, всех знает. Дружище, пытайся хотя бы сделать что-нибудь. Вот в моей команде пропуш крипов. Что-нибудь сделать? Я могу папке твоему плоскогубцами уши, будет как эльфи, ебать. Хочешь, нет? Надо, нет? Как ты?